Когда родился, и тебе очень важно постоянно улыбаться, потому что если ты не улыбаешься, малышок, то ты поедешь первым рейсом к педиатру. Сейчас завирусились эти видео, завирусились рилсы, сторисы с такими лозунгами. Да. И это даже как-то немного высмеивает. На самом деле, что хочу сказать, материнская тревога– это история абсолютно нормальная. Хуже, когда материнской тревоги нет. Да, материнская тревога– это базовое состояние любой матери, я прошу заметить, и оно начинается далеко не после того, как ты, как мать, уже, скажем так, родила ребенка. Оно начинается тогда, когда женщина забеременела. И данная тревога на самом деле она позволяет обеспечить должный уход за ребенком изначально в животике, в утробе, и потом уже после рождения. Это основной, скажем так, посыл материнской тревоги. Матери, которые не обладают по каким-то причинам материнской тревогой, м, и не говорю, что это плохо, это тоже о чем-то говорит. Это говорит о том, что женщина не переживает. Повторюсь, материнская тревога– это база любого материнства. Здесь вопрос исключительно будет заключаться в его размере. Да? У меня материнская тревога вот такая. И благодаря этой тревоге, кстати, она такая большая, что я даже в дверной проем не помещаюсь. Да? Либо материнская тревога нормальных размеров, которая мне условно помогает поддерживать хорошее, м, хорошее наблюдение за своим ребенком. Вовремя ходить сдавать анализы, когда женщина беременна, вовремя ходить на ультразвуковое исследование, вовремя ходить к педиатрам, там, осведомляться о том или ином состоянии ребенка, иметь определенные медикаменты в доступе, да, дома, как базовую аптечку, а, ну и так далее. Это такая база заботливой матери. А то, что вирусится сейчас в интернете на тему того, что ребенку очень важно улыбаться, и не дай бог, знаете, там он ручкой как-то там подел, ножкой как-то там потопал, или не дай бог он в один год не говорит 15 слов уже, то матерей начинает закидывать. А есть матери, которые постоянно проверяют нос. А сейчас как? Носик дышит? Мне кажется, или носик не дышит? А послушай, мне кажется, у него дыхание какое-то не такое. А кажется, у него лоб горячий. Или у него глаза красные. И вот, да, вот эта движня постоянно в подпрыгивающем состоянии женщина находится. То здесь можем рассматривать этот процесс, эту тревогу не просто как материнская тревога гигантских масштабов. У этой тревоги однозначно будут причины. Причины, а, если у женщин нет никаких органических заболеваний, психиатрических, да, скажем так, то стоит исследовать здесь такое понятие, как способ контакта. И я каким-то образом, как мать, контактирую со своим ребенком. Я каким-то образом, как мать, контактирую со своим ребенком. И тогда, когда женщина не знает, каким образом контактировать, или да, я, наверное, так и остановлюсь. Когда женщина не знает, как контактировать со своим ребенком, а, то, а, то привычный способ контакта для нее будет окей. Я таким женщинам всегда рекомендую вспомнить, каким образом строились контакт между матерью и ее матерью. В какой момент вы, как ребенок, владели мамой. Я расскажу простую историю. Она очень ярко описывает способы контакта. Жил-был ребенок. Ребенок рос в неполной семье. Была мать, была бабушка, был дедушка, тети, дяди. Ну, то есть, да, вот такого состава была семья. Мать очень много работающая, причем не хорошо, не плохо, да, сейчас нет каких-то таких категорий в моем рассказе, просто факты. Мать работающая, да, и ребенком, собственно говоря, занимаются бабушки и дедушки, что, в принципе, для 80-х, 90-х годов это, ну, по сути, норма была.
других вариантов особо не было. С детьми занимались те, кто уже был на пенсии, либо те, кто меньше зарабатывал. Те, кто больше зарабатывал или мог больше заработать, выходили на работу. Ну и, собственно говоря, малышочек растет. А малышочек такой, достаточно бойкий, вечно в какие-то истории влипает, то подерется, то руку поломает, то ногу поломает, то один палец сломал, то второй палец сломал, то лоб расшиб, то опять руку сломал. И вся эта движня начинается быть очень циклична. То есть вот эти все переломы, вот эти вот все какие-то увечья, знаете, они такие не смертельные, но они достаточно большие, чтобы мать обратила на это внимание. То есть это не сопельки, да, это не сопельки и не 37,5. И в тот момент, когда ребенок вот таким образом попадает постоянно, да, вот в истории такие, он владеет мамой, как ни крути. Мама тогда отпрашивается с работы, мама ложится с ним в больницу, мама едет зашивать ему лоб, мама то, мама это, мама пятое, компот. И усугубляется это еще такой историей, когда мать с ребенком ездит в этот травмпункт, где ему лоб зашивают и пальцы постоянно вправляют или еще что-то. Там такой парк аттракционов прекрасный. И вот, как знаете, как сладкая пилюлька после этого травмпункта, владеющий мамой ребенок идет еще и кушает сахарную вату и катается на каруселях. Что еще надо? Вот что еще надо? Что еще надо ребенку? Кроме того, что у него есть мама, есть вкусная вата, и есть впереди целый вечер прекрасных каруселях вместе с мамой. А когда у него все хорошо, ну тогда у него все хорошо. Тогда мама остается на работе, мать достаточно функциональна, то есть мать хорошо работает, мать хорошо зарабатывает, ребенок обут, одет, ребенок накормлен, ребенок учится, не знаю, ходит в сад, в хорошее заведение, в школу. Но матери эмоционально близко не хватает. И я тогда, как ребенок, научаюсь таким образом контактировать со своим значимым взрослым, со своей матерью. Соответственно, все, что касается моего контакта со значимым взрослым, это равно контакт с окружающим миром. Более того, если вот в этом рассказе мы еще добавим, что мать достаточно тревожная, да, и мать постоянно подкидывающаяся на предмет того, что если у ребенка где-то вскочил прыщик, то это уже лишай, а если у него еще что-то случилось, это еще что-то, да, то есть мать еще и больше культивирует, во-первых, вот этого состояния вечно подпрыгивающего, испуганного зверька, ну и, соответственно, ребенок таким же тревожным ребенком и вырастает и становится мамой. И как контактировать? Как контактировать со своими уже детьми, когда этот ребенок вырос и стал мамой? Первым способом контакта выйдет всегда тот способ контакта, который поддерживался в возрасте, когда эта мама росла. Потому что нового контакта взять неоткуда. И если вы являетесь той самой тревожной мамой, той самой женщиной, которая действительно рисует сразу уже в голове ужасающие картинки, которая постоянно ходит, проверяет, дышит ли ребенок или нет, которая при виде сопель падает в обморок или постоянно гуглит в интернете признаки аутизма. По первому зову действительно бежит к педиатру, да? Задумайтесь о том, какой у вас действительно способ контакта с вашей мамой, в какие периоды вашей жизни и как вы овладели мамой, как вы с ней общаетесь, как на сегодняшний день строится ваш вообще даже элементарный телефонный разговор, о чем вы говорите. Возможно, вы говорите, я, наверное, с 80% вероятностью я скажу, вы говорите о том, что ой, у меня сегодня давление такое, а у меня это, а у меня то, а сегодня я записалась к дерматологу, а сегодня у меня стреляло ухо, а там тетя Света, соседка, умерла. Ой, вообще, что там творится? И вся тематика ваших взаимодействий, ваших точек соприкосновения, она, к сожалению, будет крутиться вокруг вот такой темы здоровья. Поэтому я бы не называла это тревожностью, я бы называла это способом контакта, да? Потому что мама с
со своим ребенком, который на сегодняшний день уже является тоже матерью, контактировала именно таким способом. Здесь нет задачи найти виновных. Здесь нет задачи каким-то образом, знаете, обхаять мать и сказать, да как она могла. У всех в жизни разные ситуации бывают. И действительно то, что сейчас, да, там мы в последние там, десятилетия развиваем, как мы общаемся со своими детьми, как мы вообще, в принципе, оцениваем и расцениваем, что такое фигура ребенка, что такое полноценная семья, что такое эмоциональная близость, что такое эмоциональный интеллект. Раньше просто задачи другие были. И очень большое количество, я бы, наверное, сказала, 90% семей — это хорошо функциональные семьи. Функциональные от слова функции, функции, которые необходимо было выполнять. Да? Это база, без которой было невозможно жить, и без этой базы и сегодня невозможно жить. Это продукты, это жилье, это медицина. Да? То есть покушал, сытый, одетый ребенок получает образование. И я уже тогда достаточно хорошая мать. И в этом, повторюсь, да, нет задачи как-то сказать или обвинить мать свою, что вот такой способ контакта у меня с тобой, что когда я только болел, ты была рядом со мной, а сейчас я вот так вот подкидываюсь по поводу здоровья своего ребенка. Достаточно будет узрить этот способ контакта и вообще проанализировать, а что это такое, а как я контактирую с этим миром, а что для меня важно, а на что я обращаю внимание, какой способ контакта. В том рассказе, о котором я сегодня вам поведала, симптом равно способ контакта с миром. У меня есть симптом, значит, я могу общаться с миром. Как-то так. Просто про способы контакта на самом деле мало кто говорит, но это достаточно основополагающая фигура в жизни каждого человека, потому что мы научаемся каким-то определенным способом общаться с этим миром. Меня зовут Анна Пирогова, я являюсь системным психотерапевтом. Оставайся у меня на канале, подписывайся. У меня много интересной и полезной информации.